Привет всем! Продолжение про пылесос Hilti. Смотрите, снял мешок. В мешке целый мешок воды, и она не выливается. Представляете, какие мешки интересные? Мешок, в общем, у нас выглядит вот так. Смотрите, продемонстрирую. Вот вода, грязная вода в мешке. И все. В общем, прошли мы сейчас коронкой. Арматуру проходит очень легко, это установка бурильная. Ну что поделать, Hilti все-таки Hilti, но эту установку полмульта отдавать, не знаю, кому-то понравится. Ладно, пока-пока, ждем следующих видео.